Здравствуйте, дорогие друзья, любители, почитатели, участники уже нашей прекрасной, домашней, уютной южноуральской телепередачи «Встречи у камина». И здравствуйте, дорогие поющие ангелы! Здравствуйте! И ваш руководитель Анна Александра Дерябина, который ура, ура, ура. Правильно я сказала, детки? Спасибо, здравствуйте. Ура, ура, ура. Анна Александровна Дерябина, заслуженный работник культуры, уважаемый в городе человек, который подарил многим-многим своим ученикам, выпускникам, детям дорогу в очень интересную, большую творческую жизнь. И, конечно, когда на телеканале «Евразия» мы готовились к очередному мероприятию, возник вопрос, а есть ли у нашего телеканала гимн? Есть ли у нашего телеканала флаг, эмблема и так далее? Оказалось, почти все есть, но нет у нашего родного, своего, местного, южноуральского канала, который вещает на все Восточное Оренбуржье, Евразия, такой песни нет, такого гимна нет. И куда же я должна была обратиться? Конечно, к Анне Александровне Дерябиной. Я буквально перед уходящим годом дала ей такую задачу, которая мне казалось бы неисполнима. Нужно написать стихи, нужно подобрать музыку. А что дальше делала Анна Александровна, пусть она скажет сама. Ну, дорогие друзья, сегодня я ощущаю себя, конечно, очень сильной. Здесь рядом все, что есть у меня, самое богатство. И вот все песни пишутся именно вот так. Здесь есть автор, которому я всегда, даже ночью, несмотря на то, что он еще ребенок, ему 14 лет, ну вот мы такие творческие люди, я вот ему могу ночью позвонить. Автор стихов, вы говорите? Да, текстов к песням. Ярослав? Это совсем другое. Ярослав Залесский. Ярослав Залесский, дорогие наши земляки, запомните это имя и фамилию. Именно он стал автором? Да, автором вот этого гимна. Автором гимна телеканала «Евразия» стал наш гость, молодой человек, симпатичный Ярослав Залесский. Поаплодируем ему! Да. И вот, и, конечно, я всегда ему говорю: Ярослав, когда мы с тобой что-то делаем, да, я музыку написала, я автор слов, а если это никто не споет, то есть зачем тогда этот гимн нужен? И поэтому у нас всегда есть наши родные, наши дорогие поющие ангелы, которые в любой момент, вот написан гимн, я говорю: ребята, сегодня собираемся, учим, делаем, завтра поем, записываем. И вот это есть у них, это огромная сила. И опять же я говорю: ребята, ну написал ты текст, я написала музыку, все спели. Но если нет людей, которым это нужно, то тогда тоже это не нужно. Да, то есть надо, чтобы это кто-то слушал. Хорошо, мы нашли людей, это будут слушать. Но надо сделать так, чтобы это любили, чтобы это понравилось. И поэтому осталось на долгие годы. И чтобы это осталось, а у нас есть песни, которые уже 30 лет, и все еще они звучат многим предприятиям, многим заводам. И для этого, чтобы что-то написать, я всегда знала и всегда говорю всем своим ученикам: надо это очень сильно любить. И в любой момент вот просто открыть глаза и делать. Когда ты любишь, у тебя все получается. Ну вот сейчас Ярик расскажет, когда я ему позвонила. Татьяна Александровна мне сказала: гимн. Ну, конечно, сколько раз мы здесь бывали, как мне нравится. А сколько корреспондентов приезжает к нам в клуб «Юность», снимают нас на концертах. Конечно, мы любим беззаветно и наш город, и наш телеканал. Просто сейчас мы столкнулись более плотно. Надо написать о чем? О каждом человеке. Кто нас снимает? Кто о нас говорит? И вот Татьяна Александровна мне дала такое задание. Сначала написала текст Зоя Ивановна Данилова. Да. У нее он был такой монументальный, как стихотворение. Ну никак не выходило у меня. Вот не получалось. Потому что там вот стихотворением звучит. Зоя Ивановна, она молодец.
И тут я обращаюсь, я говорю: Ярик, ты представляешь, не получается у меня, не получается музыка. Под эти стихи. Да. Но я ему позвонила, конечно, поздно. Во сколько я позвонила тебе, Ярик? В часа 2 ночи. До 2 я мучилась. Сначала я пишу: Ярик, ты не спишь? Он давно уже спит. Он уже давно готов к тому, что что-то надо сделать. Но тут же звонок, Ярик говорит: Анна Александровна, здравствуйте. Всегда вот таким голосом. Я говорю: Ярик, завтра нужен гимн. Какой? Ну, дальше расскажи. Сначала я думал, что это невыполнимая для меня задача совершенно. Потом я понял, что надо отталкиваться от каких-то общих вещей. Так. То есть от детей, от концертов, от творчества. И поэтому я написала: дорогие земляки, мы желаем вам любви. Будем петь вам песни разные. И вот это «зные» Зные? Евразия. Разные, Евразия и так далее. Европа и Азия дальше пошли. Подпоет нам Азия опять. Ну, а так как 3-м куплетом я тоже занималась. А вот это дальше. Я говорю: Ярик, я думаю, что 2 куплетов достаточно. И вот Ярик сделал эти 2 куплета. Рано утром я уже пишу родителям: дорогие родители, сегодня собираемся, нам надо выучить и записать гимн. Тот, который они даже еще не знают. Ну, конечно, Ярослав сразу рассылает всем текст рано утром. У всех уже есть текст, но музыку они не знают. Потом, пока они собираются, школу заканчивают, я уже начинаю на эту музыку, на этот текст петь музыку. И отсылаю Ярику, Ярик рассылает всем уже с музыкой. Так. И вот пока они едут в юность, так, ребят, нет? Каждый на своих машинах, все-таки телефоны, есть очень положительный момент в телефонах. То, что они уже это прослушали, они уже знают, о чем будет идти речь. Вот сроки, они есть сроки, как и раньше в Советском Союзе. Дали сроки, все, выполнили. Анна Александровна, ну а про 3-й куплет я тоже о нем не думала. Но так как это гимн, нужно посоветоваться с руководством. И, конечно, я стала советоваться с руководителем телекомпании Владимиром Валерьевичем Савиным. И посмотрев наш текст... Переписка началась наша с вами. Текст, он сказал: надо добавить новости, ведь каждый раз Орскру дарит городу столько новостей. У нас есть горячая линия. В общем, надо добавить, насколько этот канал информационного характера. И пришлось уже мне присоединяться со своими стихами, которые, кто из вас, вы или Ярослав? Тут же мгновенно Татьяна Александровна отсылает. Ну вот надо вот примерно так. Это говорит о том, что сначала было задумано как сюрприз спеть, а потом уже пошло мнение заказчика. Да. Заказчик пожелал вот так, Татьяна Александровна у нас уже 3-й куплет сделала примерно так, да. И припев сделала. Да, и припев. И говорит: пусть будет так. Ну и вот здесь уже Ярик тоже все это посмотрел, все это подправил, потому что чтобы было все в едином русле. После того, как родился этот гимн, и как впервые его услышали сотрудники телеканала Евразии, а сейчас его услышит все наше Восточное Оренбуржье, столько городов, Южный Урал, нас вещает и Башкирия, то я думаю, что у этого гимна появится много-много поклонников. А мы его... У гимна и у телеканала Евразия. У телеканала Евразия еще раз. И самое главное, уже появилась идея. Раз есть такой гимн, то должен за ним последовать юбилей, где гимн должен быть представлен достойно. Ведь действительно телеканал Евразия работает не 1 год. Я уже вот 5-й год работаю со своими на передачах «Уральская кухня» и встречи. И с нами тоже постоянно, да. Тоже постоянно. Вот это интересно. Вот. И вы знаете, самый главный, вот всегда ждут все Новый год или 8 марта. А самый главный это праздник, это когда ты готовишься к нему.
Конечно. Вот готовишься, и это такой праздник, это такое счастье. А когда все пройдет, останутся воспоминания, я надеюсь, добрые. Ну что ж, дорогие наши, долго вы нас слушали, но мы не могли вам не рассказать эту историю создания буквально за сутки гимна телеканала «Евразия», который вы сейчас услышите в исполнении замечательно нашего ансамбля «Поющие ангелы». Но я хотела бы, чтобы девочки представились. Тут у нас ведь еще есть главный солист. А как тебя зовут? Русель? Салтаев. Русель Салтаев у нас. Наша перспектива, будущее, надежда. Они все и перспективы, ваше имя да. и фамилия? Чижикова Елизавета. Чижикова Елизавета. Дальше? Игнатьева Дарья. Дарья Игнатьева. Дальше? Таранушина Виктория. Еще раз. Таранушина Виктория. Таранушина Виктория. Сардина Елизавета. Сардина Елизавета и Тресьякова Ирина. Третьякова Ирина. Вот перед вами та команда, которая создавала гимн телеканала «Евразия». И вы сейчас его, я думаю, не только послушаете, но захотите еще даже раз спеть, как мы его долго еще пели Да. после создания. Там Дня про любовь, 2-3. да. Маэстро, музыку! В нашем городе родном, где мы счастливо живем, где Европа есть и Азия, чтоб наш город процветал, есть у нас телеканал под названием Евразия. Он культуру дарит нам и концерты для англичан, для детей он дарит праздники. Чтоб наш город процветал, есть у нас телеканал под названием Евразия. Евразия, ты даришь нам любовь, Евразия, концерты вновь и вновь, Евразия, пусть ждет тебя всех, Евразия, на свете лучше всех. Дорогие земляки, мы желаем вам любви, будем петь вам песни разные, и всегда поможет нам наш родной телеканал под названием Евразия. Уральская гармонь, чтоб в груди горел огонь, подпоет нам звонко Азия. Молодец и процветай, никогда не унывай, наш родной канал Евразия. Евразия, ты даришь нам любовь, Евразия, концерты вновь и вновь, Евразия, пусть ждет тебя успех, Евразия, на свете лучше всех. Можно опять пахнуть. Ну а сейчас совместное творчество, третий куплет, по желанию заказчика. Коллектив у нас большой, чтобы город знал родной, чем живет родная Азия. А уральский наш народ каждый день известий ждет. Все расскажет нам Евразия. Евразия, ты даришь нам любовь, Евразия, с тобой здесь только вновь, Евразия, пусть ждет тебя успех, пусть Олимпушье будет лучше всех. Евразия, ты даришь нам любовь, Евразия, событий сколько вновь, Евразия.